Фу, решил себе сделать окошко на задней стенке. Ох, сказать, что я об этом не пожалел, ничего не сказать. Короче, я охренел. Все это прорезать, выковыривать и долбить. Прикиньте, а стенка еще и засыпная. Потом вот там вот все это заделывать, засыпать. Это ж прикиньте. Это ж ужас какой. Я походу так скоро с ума сойду. Сейчас покажу побольше. Вот она окошко будет у меня. Тут маленькая. Чуть побольше я, наверное, его расширю, повыше подыму, скорее всего.